пакет, подожди, пусть прогорит. Ну зачем снимаешь сейчас-то? Я уху снимаю, зачем мне пакет? Вот уха с дымом, с дымком. Ну, это мужчина без штанов. Ну, мы его лица показывать не будем. Все его лицо знают. Оно всем уже приелось. Оно уже всем приелось. Ой, какое зелено тут все. Слепней море целое. Подожди, мужчина сейчас штаны оденет. А мужчина сейчас... А вот наш лагерь. Тут падишах будет спать. Падишах, выходи. Блин, трава кругом. Полно всякой живности. Мужчина в штанах. А, ёханый, так это он. Блин, а мы думали, это Путин. Смотрите, какой у нас Лайла. Ну, не буду говорить, что он поймал. Ну, будем считать, что он поймал. Ну, костер-то у нас вообще бомбовский. Что сделал? Да. Передавай привет. Все, убирай. Я костер люблю снимать. Ой, костер — это песня. Вот такие костры надо делать, чтобы никто нигде не сгорел. Ах, не вставляешь туда, а? Не вставляй. А что ты хотел? Чтобы она до утра жгалась? Ну все, уха готова. Что там, Людонька, готово у нас все? А здесь у нас чай горит. Ну, скоро будем спать. Иди домки сними.